Приветствую всех! С вами Гульмира Достамбекова. В этом видео рассмотрим построение и раскрой вот такой юбочки. Эта юбка двойное солнце. Кому нравится такая юбочка, оставайтесь со мной, ставьте лайки, подписывайтесь, кто еще этого не сделал. И мы начнем построение этой юбочки. Покажу сначала построение схематически на бумаге, а потом уже построим на кусочки ткани. Для построения юбки солнца нам понадобится обхват талии. В моем случае у меня 64 сантиметра. Подробное видео с построением юбки солнца есть уже у меня на канале, но все же повторим здесь еще раз. На прямой линии отмечаем точку О и проводим полуокружность с помощью радиуса R1. Здесь мы получаем талию. Далее строим вторую окружность с помощью радиуса R2. При этом мы получаем низ юбки солнца. Вот таким образом строится юбка солнца. Итак, давайте посчитаем первый радиус и второй радиус. Итак, формула для вычисления радиуса R1 для двойной юбки солнца будет следующая. Обхват талии делим на 4 и умножаем на коэффициент 0,32. Этот коэффициент постоянный для всех, то есть независимо от возраста, для взрослых, для детей, для всех один и тот же коэффициент. Изменяется только обхват талии. Итак, подставляем. В моем случае обхват талии 64, делю на 4 и умножаю на 0,32. Выполним эти действия на калькуляторе. У меня получается 5,12. Я буду записывать до десятых, значит 5,1 сантиметра. Это первый радиус. Теперь посчитаем второй радиус R2. R2 равен R1 плюс длина юбки. Длину юбки я возьму 50 сантиметров, к примеру. И теперь подставим R1 у меня 5,1, прибавляю длину юбки 50. Получаю 55,1. Вот, это R2. Построение будет выполняться вдоль прямой линии. Теперь переходим к ткани. Строить я буду в масштабе 1 к 2. Ткань я сложила вдвое и смотрим на наш второй радиус. Второй радиус у меня равен 55 сантиметров. Значит, по ширине ткань у меня в 2 раза в сложном виде имеет ширину 75 сантиметров. Мы входим в одну ширину, и мне этой ткани будет по ширине достаточно. Начнем с построения первого радиуса. В качестве прямой линии будет у нас сгиб ткани. Итак, от края мне нужно отложить второй радиус, потом, чтобы в итоге у меня поместилась вся юбка. То есть я от края откладываю 55,1 сантиметр, 55,1. Но это я заранее подготовила ткань, это практически у меня середина этой ткани. Итак, точка О у меня поставлена. Теперь от этой точки я с помощью первого радиуса строю полуокружность и получаю линию талии. Теперь с помощью второго радиуса R2 равный 55,1 я строю вторую полуокружность. С помощью линейки имитирую циркуль. Натуральную величину вы будете использовать сантиметровую ленту. И получаем вот такую полуокружность. Соединяем все метки между собой. У нас получается низ юбки. Теперь к талии нам нужно прибавить прибавку припуск на шов. Припуск на шов обычно даем 1 сантиметр. Вы это все даете строго по линеечке. Я сейчас вот так вот на глаз рисую этот сантиметр. По низу можно дать также 1 сантиметр на подгибку. Вот. Будем резать по вот этой линии. Новичкам рекомендую при раскрое слои ткани скалывать между собой булавками, чтобы при раскрое они не сместились относительно друг друга. Здесь вырезаем по припуску шва. Все, вот одна юбка солнца у нас получилась. Но так как наша юбка двойное солнце, нам нужно то же самое сделать
с другим куском ткани. Берем точно такого же размера кусок ткани и строим точно такую же юбку. Первый радиус и второй радиус те же самые, без изменения. Это у нас низ юбки. Ткань у меня сложена, кстати говоря, вдоль. Вот так вторая юбочка у меня получилась тоже. Вырезаем. Не забывайте скалывать. Вот такие две юбочки у нас получились. Это у нас двойное солнце, поэтому вот такие две юбки солнца мы получаем. Вот одна юбка, одно солнце и вот это вот второе солнце. И мы их должны сейчас объединить. Эти две юбки мы должны объединить в одну юбку. Итак, что нам для этого надо сделать? Режем по сгибу, по любому сгибу режем, по одному сгибу. На первой юбке режем по сгибу только один сгиб, только одну сторону, вот таким образом. И на второй юбке тоже по сгибу режем. Вот таким образом. И теперь эти две юбки соединяем между собой. Вы можете сказать, что здесь мы не учитывали 1 сантиметр на шов в сгибе. Но тогда вы можете заранее к первому радиусу прибавить буквально 1 миллиметр, и тогда ваша талия как раз увеличится на 1 сантиметр. Здесь у вас появится этот лишний 1 сантиметр на шов. Или же у вас есть другой вариант. Так как линия талии раскроена по косым нитям, этот срез очень быстро, легко растягивается. И когда вы раскрываете вот так вот эту юбочку, по косым нитям линия талии растягивается и прекрасно садится на вашу талию. Итак, давайте раскрываем обе юбочки и соединяем по двум срезам. Соединяем. Этот срез скалываем булавками. И второй срез тоже скалываем булавками, прошиваем припуск на шов 1 сантиметр и оставляем с одной стороны, с левой стороны оставляем небольшой зазорчик для замочка. И давайте посмотрим на результат. Вот такая вот юбочка у меня получается. Если такую юбочку выполнить из плотной ткани и подлиннее, и сделать подлиннее, то будет очень-очень богатая, красивая юбочка. Если видео было для вас полезным, не забудьте лайкнуть и прокомментировать данное видео. Так вы поддержите мой канал. Встретимся в следующих видео.